Всем привет! С вами снова канал Холостяки в походе. Меня зовут Владимир. И сегодня у нас будет вторая часть про костер, про огонь. Наконец-то вот погода хорошая. Выбрались лесок тут, такой у нас небольшой. В этом видео я расскажу, как добывать дрова, какие виды костров бывают, как разводить костры и так далее и тому подобное. То есть будет как бы теория и немножечко практики, чтобы просто не на пальцах объяснять. Итак, чай готовится, пьем чай, и мы начинаем. Итак, мы выдвигаемся. Сейчас идем в глубину леса, пока чай кипятился. Я вот там заготовил немножко дров. Вот, но костер разводить не будем, потому что лес находится в черте города, и как бы можно попасть на штраф. То есть это даже как не лес считается, а лесопарк. Итак, прежде всего, самое первое, с чего мы начинаем, это заготовки дров. Каким образом заготавливаются дрова? То есть, если вы видите какие-то небольшие ветки, вот, тоже их надо собирать, допустим, и лагерь. Но если такого добра нету, то можно попробовать срубить сушину. Но, к сожалению, тут у нас особо таких нету. Вот. Лес уже достаточно большой. Вот, то есть грубо говоря, сантиметров 10 в диаметре будет достаточно. Допустим, вот у нас сушинка, к примеру, если мы... Нет, это не сушинка, конечно. Вот. Что для этого делается? Если у вас есть топор, то отлично. Если топора нет, но есть нож, то дело будет немножко сложнее, но тем не менее тоже все это можно сделать. Каким образом все это делается? Вот я сейчас нашел вот такую вот палку. Вот. Есть у меня нож. Вот. То есть можно даже и брать ствол потолще. Но я рубить не буду. Все-таки дерево живое. То есть ставите нож и пошли по кругу под углом градусов 20. Обтесывайте по кругу по одной грани. И далее снимаете постепенно. И уже когда остается тонкий слой, вот, дерево валите рукой, вот, таким образом от себя, то есть под естественным наклоном, ни в коем случае не на себя, естественно, чтобы не получить по глупой башке. Вот. Ну, идем дальше. Если у нас есть топор, то дерево будет рубиться. Опять же, смотрим, в какую сторону дерево наклонено. С этой стороны, со стороны естественного наклона, мы вырубаем клин. Вот. Далее рубить начинаем с противоположной стороны, где-то на 10 сантиметров выше. И далее, когда уже дерево будет, вот эти клини почти встретятся, опять валим. То есть, опять же, можно валить рукой, если дерево небольшое, и вы не боитесь получить по голове. Вот. Но лучше все это делается, берется длинная палка. Если вот есть не такая длинная, а
я имею в виду метра 3, допустим, или более. Вот. Если есть тут рогатка какая-то в конце, вообще прекрасно. Вы упираете дерево и надавливанием. Вот. А какие нюансы при валке деревьев есть еще? Сейчас я соберусь. Прежде чем валить деревья, нам необходимо убедиться, что это дерево не упадет на соседние и таким образом не застрянет. Как вот, например, вот видите, вот дерево наклонилось, но до конца оно еще долго будет стоять, потому что вон там вот видно, оно зацепилось за ветки. То есть, смотрите. Далее, если дело происходит зимой, очищайте поляну для удобства работ. И обязательно протаптывайте тропинку для того, чтобы убежать в тот момент от дерева, от комля дерева. Вот, чтобы убежать и, опять же, не получить по голове. Вот. То есть, значит, когда дерево падает, ну, во-первых, вы услышите треск разрываемых волокон. И вот, допустим, если дерево, мы решили, что оно будет заваливаться сюда, мы протаптываем эту дорожку, ну, где-то под углом 45 градусов. Вот. То есть вы услышали хруст и отбежали. Естественно, в зоне рубки не должно находиться никаких посторонних людей, кроме непосредственно занятых валкой деревьев, животных и так далее и тому подобное. Ну, если дело еще происходит, конечно, зимой, вы на лыжах, лыжи обязательно надо снять. Вот. Итак, если все-таки дерево зацепилось за ветки, не стоит лезть на дерево и пилить этот сук, потому что, опять же, сук будет уже под напряжением, под весом вашего сваленного дерева. В какую сторону он пружинит, никому не известно. Поэтому, опять же, можно получить по голове. В момент падения дерева нижнюю часть, комель, может подбросить вверх. Поэтому, опять же, я говорю, рядом с таким деревом стоять нельзя. Так, сейчас мы возвращаемся обратно. Вот. Пока прервусь, я построю тут городушки небольшие. Расскажу вам про виды костров. Грибов сколько? Мама родная. Сейчас пока ходил, можно было, наверное, я не знаю, за полчаса пару ведер сыроежек набрать. Причем даже, интересно, вот там вот сейчас шел, никого нету, но стоит ведро полное грибов. Такой литров на 10. Тоже сыроежек. Но я брать не стал, все-таки не я собирал. И видно, что, может, забыли. Вот. Итак, представьте, срубили мы дерево. Вот, как я уже говорил, в принципе, самое лучшее это береза, если не гнилая. Вот, или хвойные породы. Вот, итак, смотрите, срубили мы дерево. Что мы делаем? Первое, перетащить его надо, естественно, в лагерь. Вот. Тащить его со всеми случаями — это лишний вес, лишний энергозатраты. Поэтому лучше заняться разделкой непосредственно в том месте, где вы рубили. Вот, значит, первым делом мы отрубаем сучья. Ну, топора у меня сейчас нету. В принципе, там вот береза поваленная лежит, видео свежее. Вот. Многие в литературе про туризм советуют делать это таким образом. То есть представьте, что вот
топор. Вот у вас здесь растут ветки. Вот вы становитесь, пропускаете дерево между ног, начинаете ветки эти срубать. Делать это ни в коем случае нельзя. По той простой причине, что топор может отскочить и попасть там по колену, по икрам, ну или, не дай бог, еще куда-нибудь. Вот. Поэтому рубятся, ветки срубаются. Представьте, что если ветка с этой стороны, мы стоим с противоположной стороны бревна и срубаем ветки. Ветки с этой стороны, переходим, срубаем с этой стороны. Вот. В этом случае мы будем защищены от неприятных неожиданностей и, возможно, даже фатальных последствий. Итак, дерево мы срубили, ветки очистили. Далее, если есть ножовка, то есть если у вас есть какой-то вообще инструмент, да, ну, договаривались, что два варианта развития событий могут быть: как отсутствие всего, так и присутствие. То есть, может быть, случилась какая-то ситуация, что, допустим, на вас напал медведь, вы бросили рюкзак, также достали эти комары, бросили рюкзак, пока медведь обнюхивал, вы убежали, но в результате остались ни с чем. Ну, как бы вот, есть у вас нож на поясном ремне, все. Вот, поэтому вот я показываю, допустим, как опять рубить топором и как рубить ножом. Вот. Далее, значит, второй вариант событий: вы просто тупо идете в поход группой. У вас идет, допустим, там 5-6 человек с палатками, со всеми там телами, с топорами, с пилами. Вот. То есть такой вариант тоже, естественно, допускается, мы его рассматриваем. Итак, значит, ситуация, что если у вас несколько человек, в принципе, пилите дерево на куски сантиметров по 30-40. Вот. Ну и группы, соответственно, переносите в лагерь. В лагере уже непосредственно ставите более толстую чурку, используйте ее как наковальню, в нее ставите ваши напиленные полежки вот эти вот, ну и, соответственно, рубите их топором. Вот, но следует опять учитывать то, что чем дерево толще, тем оно горит дольше и дает больше тепла. Вот. Поэтому, в принципе, тоже при заготовке дров особо можно и не мельчить. Но опять же, поленьями вы разжигать-то костер не будете. Вот. Значит, если у вас костер надья, вот, ну, я других, может быть, видео, ну, может, когда там пойду выживать, вот жду осени, жду слякотной погоды, вот, чтобы выживать. Но это будет после. Объясню, расскажу и покажу, что такое надья. Вот, то есть, в принципе, делается это таким образом: бревно, ну, вот достаточно вот, то есть вот как вот это вот бревно, таких берется 2-3 бревна, забиваются клинья спереди, сзади, только повыше. На это бревно ставится еще одно такое же бревно, также не ставится, кладется. Вот. Ну и, соответственно, может быть надья из 2 бревен, из 3 бревен. Вот. Как правило, вообще делается из 2. Низ сошкуривается у этих бревен. Между ними кладется какой-то там материал сухой, пусть там будет трава или, допустим, вот кора, может быть. Вот. Березовая кора, кстати, очень хорошо горит. Вот. Она отлично подходит для розжиг костров. Вот. Сейчас где-то у меня, по-моему, спички-то были. С собой не взял.
Вот, подходит отлично кора для розжига костров. И поэтому вот когда вы идете, заготавливаете дрова, попутно собираете сухую кору, какие-то, может быть, это перья птиц, вот, то есть все, что будет гореть. Я вот, например, использую вот такие вещи в качестве трута. Так, вот у меня вот средства гигиены. Есть, в принципе, пару спичек, попуточек я их берегу, на крайний случай тоже. И коробка тут тоже не взял. Вот, я вот использую такие вот самодельные, то есть это вата, пропитанная воском, не воском, парафином. Там сейчас свечи делают парафиновые, восковых-то уже не делают. А как это делается? То есть топится парафин на водяной бане. Обращаю на это внимание, потому что у меня был такой случай. Я, значит, вот это вот посмотрел в интернете. Вот. Ну и тупо решил сделать. Поставил банку металлическую на огонь, кинул туда свечку, включил газ и начал ждать, пока это все растопится, чтобы окунуть туда ватку. Вот. Тут мне кто-то позвонил, я пошел за телефоном, и когда я вернулся на кухню, этот парафин пылал. Просто были шипение жуткое. Потушить я его начал, потушить полотенцами бесполезно было. Вот. Ну тогда я, голова дурная, что сказать. Я туда еще водички ливанул. В общем, моя новая кухня где-то в радиусе 3 метров была вся забрызгана каплями воска. Была забрызгана вся плита. Были забрызганы стены. В общем, пришлось мне очищать, и хорошо, что еще не случился пожар. Вот, поэтому еще раз повторяю, парафин топится на водяной бане. Вот. Опять же, значит, вот вы растопили этот парафин, он топится очень хорошо, топится быстро. Вот. Окунули вы ватку, то есть она вот она твердая стала. И практически она уже будет гореть как свеча. Вот. В качестве, допустим, розжига, вот у меня с собой тут еще есть чуть-чуть сухого горючего. Вот. То есть вот об этом заблаговременно надо побеспокоиться и это все приготовить. Вот, если нету ваты дома, в качестве, заместо ваты вы можете использовать туалетную бумагу, салфетки. Также все это пропитывайте воском, и все это будет отлично гореть и разжигать костер. Вот. Далее, значит, вот вы принесли эти колобахи в лагерь. Если вы принесли не толстые ветки, как они ломаются? Вот я тут притащил вот такую веточку. Вот, то есть, опять же, вы можете ломать вот таким образом. Но, опять же, куда это все улетит, в кого это улетит, все остается загадкой. Поэтому надежный способ, если есть два рядом стоящих дерева, вот, сейчас я покажу, то есть вот, достаточно один конец просунуть. И надавливаю уже ломать. Сейчас я вот там вот деревья получше, сейчас я покажу вам. Вот просто сама палка, она короткая.
Так, дрова мы заготовили, все подготовили. Делаем костер. Значит, какие бывают виды костров? И, в принципе, как бы их основные параметры, будем так говорить. То есть, ну, шалашиком, наверное, знают все. От мала до велика. Вот, наверное, я такие костры уже разводил лет в 5. Вот. То есть это самый простой, самый распространенный вид костра. Вот. Чем он, опять же, хорош? Он дает много тепла, но у него быстро прогорают дрова, соответственно, минус его. Вот, без конца все это надо подкладывать. Вот, ну, и опять же, допустим, если готовить на нем пищу, то только если там какие-то рогатки или подвес использовать с котелком. Вот. Значит, если, допустим, у вас нет никаких там, опять же, вот этих, повторюсь, подвесов, вот, вы можете выкопать яму, там, обложить дровами, развести костер, вот, и у вас уже как бы готовая плита. Единственное, как бы надо делать яму, то есть кругом, и делать какой-то еще небольшой канавку под для подачи воздуха. В противном случае, если вы когда поставите посуду, костер у вас затухнет. Вот. Также этот костер называется яма. Вот, забыл упомянуть. Также есть костер траншея. Делается по такому же принципу, только выкапывается траншея. Вот. Чем, опять же, эти костры хороши? Яму еще выкладывают камнями для сохранения тепла, да. Вот, то есть в этом костре удобно готовить, там какой-то запекать что-то. Вот. Там, допустим, мясо, какое-нибудь фолье, картошку. Вот, траншея чем удобно. То есть вы использовали костер, приготовили пищу, собираетесь, допустим, укладываться спать. Просто закопали все это дело, сверху накидали какого-то лапника, вот, и у вас уже теплая постель. Уголь, он будет сохранять долгое продолжительное время тепло, соответственно, земля уже прогрета. Вот, то есть, и третье, у этих костров, допустим, если, ну, там какое-то, я не знаю, там ведение боевых действий, что-то где-то, вот, то есть это маскировка тупо. Вот. Эти костры, они не открытого типа, поэтому огня практически не видно от них. Но эти костры, опять же, не дают тепла в момент, когда вы непосредственно готовите пищу. Вот. То есть такой костер вам не подойдет. Если вы где-то на долгом привале или, ну, опять же, вот случилось то, что вы выживаете, вот, подойдет костер надья. То есть, как я уже говорил, 2-3 бревна по 3 метра. Вот. И, пожалуйста, костер такой горит долго. Вот. И дает очень много тепла. Соответственно, не надо особо там часто вставать, подкидывать дрова. Вы можете лечь около него и спокойно выспаться. У нас еще есть несколько там таких второстепенных типов. Вот я так собрал. Вот костер, колодец. Вот так я схематически. Вот. Опять же, костер удобен для готовки там пищи. Вот. И вот костер звезда. Ну, так я его корявенько тоже сделал,
чтобы не тратить время. Вот. А здесь смысл какой вот в этом костре? То есть он опять же дает тепло, много тепла и долго горит. И по мере прогорания дров, ну дрова, естественно, не такие веточки должны быть. Вот, то есть разжигается в центре, и когда прогорает, вы просто подвигаете дрова, и, соответственно, все это происходит. Так, на улице стемнело, записать мы не успели, поэтому переместились в сарай под искусственное освещение и продолжаем дальше снимать. Так, все мы подготовили, дрова мы напилили, нарубили. Теперь осталось только развести костер. Ну, если у нас есть спички, зажигалки, там, огниво, то все хорошо. Но опять же, повторюсь, бывают ситуации, когда у нас этого ничего может не оказаться. Как при этом развести костер? Ну, кто не прогуливал уроки истории, те помнят, что у древних людей спичек не было. Ну, ждали сначала молнию, пока долбанет в дерево, потом берегли огонь. Но потом научились все это делать немножко побыстрее. То есть брали какую-то сухую древесину, выбивали камнем такое вот отверстие, клали сюда труд, в качестве трута использовали. Опять же, там, какие-то сухие перья, сухая трава. Брали палочку. И вот таким макаром долго-долго и упорно добывали огонь. Когда труд начинал тлеть, огонь переносили уже поближе к кострищу, раздували угольки вот эти вот тлеющие, и таким образом огонь добывался. Но позже были изобретены более эффективные способы, потому что пока вы это крутите, у вас мозоли на руках будут до крови сотрете ладони. Поэтому были изобретены другие способы. Один из этих способов — метод лука или метод лучкового веретена. То есть принцип действия такой же. В качестве основы мы берем щепу, которую мы добывали, когда рубили сушину. Также прокалывали отверстия. Мелкие опилки, которые остаются, они тоже пригодятся в качестве того же трута. И делаем вот такой вот лук. Вот я сделал, ну, какой шнурок дома нашел обычно. Далее делаем веретено. Веретено у нас с одной стороны будет тупым, конец тот будет, который тереть для увеличения трения. Здесь верхний конец будет острым, наоборот, для уменьшения трения, чтобы затрачивать меньше усилий, меньше времени. Если вы потратите больше времени на изготовление качественного веретена, поверьте, с лихвой это окупится. Ну, далее, лук у нас уже сделан. Делаем вот такую основу. Ну, я нашел в сарае деревяшку, тоже так же проковырял отверстие. Вот. Ну, в идеале, то есть здесь немножко неудобно, потому что большая, чуть поменьше бы. Ну, вот. Можно какой-то камень найти, выдолбить, если есть чем, то же самое отверстие. Или уже в камне может быть это отверстие. То есть здесь мы смазываем по возможности какой-нибудь смолой топленой или еще там, для уменьшения трения. Если ничего этого под рукой нет, то не так страшно. Далее вот таким вот образом
мы оборачиваем веретено. То есть вот мы перехлестнули, и у нас уже готов инструмент. Сюда, еще раз повторяю, кладем труд. Сверху придавливаем упором. То есть вот все в сборе это будет выглядеть. И начинаем вертеть. Сейчас. Ой. Ни разу этим не занимался, честно. Теории видео, в практике делаю сам первый раз. Перепутал. То есть вот он пошел. Все это делается, конечно, на земле. То есть вот таким макаром. Вот, ну у меня лук получился тоже корявенько. Все делал быстренько, дабы выложить побыстрее видео вам. Вот, далее в качестве тетивы лука, значит, немножко тут ослабло, вязал на один узелок. Используется, если есть у вас браслет с паракордом или просто паракорд в кармане, лучше всего использовать паракорд. Ну и нет паракорда, я вот, например, нашел этот шнурок дома из каких-то штанов. Можно из обуви взять шнурок. Вот. Ну, если уже нет, то этот метод вам не подходит, если нет какой-то веревки. Ну, есть другой способ. Называется метод плуга. То есть в основании выдалбливается траншейка не до конца. Кладется по траншейке труд. Я сейчас просто не буду, опять же, долбить, время терять. Тут маленькое есть. В общем, и вот таким макаром, то есть положили труд. Ну и начинаем по этой траншее так вот ходить. До тех пор, опять же, пока угольки труд не начнет тлеть. И начнем мы раздувать тлеющий труд и разводить костер. Далее, если у нас есть какие-то подручные средства в кармане, будь то, ну, например, увеличительное стекло, делают с стальной ложки даже линзу, видел в интернете. То есть с этой помощью тоже можно развести костер, но здесь какой минус? Обязательно присутствие солнца. То есть ночью вы хоть сколько трясите над увеличительным стеклом, толку от этого будет ноль. Если у вас, опять же, нету этого, есть еще один интересный способ с помощью банки Кока-Колы из шоколада. Но опять же, если у вас это есть в наличии. Ну, если мы путешествуем где-то в Аризоне, в Небраске, мы можем встретить какого-то малолетнего бойскаута, который таскает с собой всю эту ерунду, дать ему бубен и отобрать у него Кока-Колу с шоколадом. В России, ну, шоколад вы в лесу вряд ли найдете, но банок, поверьте, в лесу во. Вот, то есть смысл какой? Ну, у меня тут банки нигде ни пивной никакой нету, а вот есть у меня ВДшка. Ну, то есть представьте, что это банка, вот ее вогнутое дно,
оно полируется с шоколадом и порядка 10-15 минут. И уже это опять же будет вогнутая линза, с помощью которой, направив на солнце, направив на труд, поймав солнечного зайчика, вы разведете костер. Ну, на этом, наверное, все. Кому понравилось, ставим лайки, подписываемся на канал. Следующая часть будет, скорее всего, про еду или про животных, еще не определился. Так что до скорых встреч. С вами был Вован и канал Холостяки в походе.